Здравствуйте, друзья! Вот только-только недавно проснулся и вернулся из очень интересного сновидения. Получил такой, наверное, важный для себя опыт. Решил с полужару так сразу с вами поделиться, чтобы не забыть, возможно, каких-то деталей, потом не упустить. Вот, назову этот ролик я, наверное, встреча с самим собой. Вот, но вначале хотел бы, присоединяясь к многим людям, выразить свое восхищение и почтение и уважение практику за невероятное, просто прекрасное созданное пространство, жилище, вот эту энергетику. Я тоже сразу почувствовал вот эту вот силу, благость, такой творческий подход. Собственно, чего удивляться. Мой друг, это свойственно вашему духу. И это, конечно, прекрасно. Благодарю вас за то, что вы показали вот этот вот прекрасный интерьер, антураж. Это действительно сильно. Так вот, сегодняшнее мое сновидение. Оно, вы знаете, такое несколько абстрактное, поэтому описывать его будет, наверное, в какой-то степени не очень просто, но я попробую. Значит, в этом сне я в своем вот нынешнем обличии, буквально в той вот одежде, в которой я хожу повседневно, то есть это прям вот я нынешний, иду по улице, солнечный такой денек, и в руках у меня акустическая гитара, причем наголо не упакованная. Вот. Иду я куда-то целенаправленно, обгоняю каких-то людей, там обращаю на кого-то внимание, выделяю их, скажем так, из общей толпы. Не знаю, с чем это там связано, но тем не менее внимание свое обращал на определенных личностей. И в итоге я прихожу, до места нужного мне и оказываюсь в маленькой комнате, своей комнате той квартиры, в которой, я, скажем, провел большую часть первой половины своей жизни. То есть такой квартира и комната моего детства. И я сажусь на стул на свой и начинаю потихоньку, очень тихо, так деликатно наигрывать и вспоминать композиции Стиви Рэй Вона, замечательного, потрясающего музыканта, блюзмена, ныне уже давно ушедшего из этого мира. Композицию Scuttle-Button, это я помню очень хорошо. Я когда-то ее просто играл, учил, и тут решил там вот в этом сновидении ее вспомнить. Но при всем при этом это было не просто пространство моей комнаты, а, знаете, как такое наслоение миров. То есть это было еще и пространство какого-то рабочего помещения, как какого-то салона, что ли, даже не знаю. И я слышу, как за моей спиной находятся люди. В моей комнате все. Это моя комната и в то же время не моя комната. По антуражу это все мебель. То есть наслоения нету между мирами, но ощущение пространства, как будто это перемешались слои. Я слышу, голоса. Понимаю, что за моей спиной сидит молодой человек на одном из стульев и ждет на прием клиента, прям натурально. И я так еще больше снизил громкость игры, потому что понимаю, что звук гитары может мешать окружающим людям. Я и говорю, здесь немножко сложно описывать, потому что это такая абстракция из-за наслоения. И, я слышу, как приходит какой-то человек, садится рядом с этим мастером какой-то услуги, предоставляющий молодым этим пареньком. И, в мою сторону этот пришедший клиент таким, знаете, очень
глубоким, сильным, таким, ну, вибрирующим в пространстве, очень властным голосом. Говорит что-то из серии, ну я уж не помню точно, что было сказано, но из серии того, что мне стоило бы прекратить тут звенеть струнами и вообще с этого места ретироваться. Сказано это было в такой, знаете, не хабальской рыночной манере, а в такой очень высокомерно аристократической, уничижительной, но при этом абсолютно, ну, знаете, интеллигентной такой манере, да. Меня это не то чтобы сильно задело, удивило, потому что я понимал, что как бы претензия в целом не обоснована, ибо я никому не мешаю и специально играю практически еле слышно. Я повернул свою голову, встал и решил посмотреть, кто же этот человек, что двигает мне такие вот речи. Я встал, прошел пару шагов, и на одном из стульев, которые как раз таки стояли в моей комнате, сидел господин, хозяин этого голоса. А господин, сейчас поймете почему. Высокая, мощная, статная фигура. Стиль одежды века, наверное, 19-го, вот ближе к этому. Достаточно длинные черные волосы, ухоженная борода, бородка, я бы сказал, и усы. Насколько я помню, белая такая рубашка, возможно, даже бабочка, полностью черный костюм с брюками, дорогого покроя, все это видно, трость. И сразу же в моих глазах блеснули на ногах такие золотые, позолоченные ботинки. Когда во сне, в сновидении происходят какие-то нападения и атаки, это очень хорошо чувствуется, идет очень сильная такая вибрация, ну, спутать ее очень сложно. В данном конкретном случае вибраций не было абсолютно никаких. Я абсолютно не чувствовал никакого вот такой той враждебности, которая обычно происходит во время каких-то атак или нападений. Это было совсем другое. Я встал, а господин сидел, подошел к нему в упор, и я решил заглянуть ему в глаза. Я нагнулся и посмотрел в его глаза. А глаза его были, знаете, подернуты такой какой-то пеленой. Даже на физическом плане они не имели как бы какого-то ярко выраженного цвета. И я ему сказал что-то из серии: вы точно уверены, что вы вот говорите мне эти слова, и они действительно как-то обоснованы, как-то имеют место вообще быть в этой ситуации? Потому что мне кажется, что вы несколько преувеличиваете, я никому здесь не мешаю. Он встал, я стал напротив него. Уже пошел как бы такой вариант именно сновидения, потому что я начал контролировать несколько свои действия, и я знаю, как это происходит в момент вот этих вот, как я уже сказал, атак и нападений. И я начал так вот, чувствуя, что в принципе это не нужно, но пробовать определенные вот эти защитные элементы использовать, которыми я обычно пользуюсь. Вот. И не было абсолютно никакой вибрации. То есть все было вот, как будто вот размагничено, да, то есть не было пульсации негатива. Тем не менее, господин повел себя максимально горделиво, максимально, так, знаете, высокомерно.
Он начал рассказывать мне какие-то, значит, последствия того, что я вот таким образом с ним разговариваю и обращаюсь. Это была очень такая, знаете, как, даже не знаю, как вам объяснить-то, ребус, магия, загадка, да, то есть как бы формирование определенного заклинания такого на будущее в виде такого ребуса. Трудно мне вот это описать, очень сложное такое действие. Мне-то оно знакомо, а передать его мне очень сложно. Я стоял, спокойно смотрел, понимая, что уже примерно понимая, что на самом деле происходит. И дослушал, значит, всю эту прекрасную тираду до конца. Потом господин этот переключился на вот этого паренька, который должен был ему предоставить вот эту самую услугу, и действия, которые я своей вот этой игрой как бы якобы прервал. А паренек как раз таки очень так испугался, и было видно, как он начинает в этом страхе несколько так присмыкаться перед этим господином, и он начал ему тоже надиктовывать какие-то условия, какие-то вот эти ребусы, какие-то комбинации из серии того, что ты увидишь там последствия, это будет выражено вот так, как бы если ты хочешь, опять это как бы я прошу прощения, друзья, просто когда вот идешь в потоке, очень трудно вот эти слова-паразиты почему-то сами лезут, я прошу прощения. Он начал ему описывать вот эти механизмы, то есть это чистой воды могуйство. Он ему проговаривал какие-то заклинания, формировал уже в тот момент посыл энергоинформационных рядов, которые были для этого молодого человека, несколько неблагостными. И чем его очень сильно пугал. Было видно по пареньку, что он прям ни жив, ни мертв стоит, и ему очень неприятная и страшная вся эта ситуация. Я стоял рядом, мы уже вышли из этой комнаты в другую, в большую комнату. И он ему, значит, толкает помпезные эти речи, и заканчивает. Я поворачиваюсь к этому пареньку и так спокойно ему говорю: слушай, прижимаю его к стене, типа встряхиваю. И слушай, да ты, говорю, не парься, нормально все будет. Я говорю, видишь, он там тебе сказал вот то-то, то-то, а он там произносил какие-то, значит, загадки, и там нужно было разгадать какие-то имена. Я говорю, видишь, там слово там такое-то там на букву К, значит, это вот это, все будет нормально, говорю, даже не переживай, в общем. И сам понимаю, что меня вся вот эта тирада, вся эта вот помпезность, она абсолютно нисколько не трогает. И, собственно, как бы из сновидения я вышел. На этом закончилось все это действие. Значит, суть, друзья, в чем? Вот это эти цвета уже знакомые и выделенный мной, в который был облачен этот господин. Вот это гордыня, эгоцентризм не низшего порядка чернуха такая, да, привокзальная, так называемая, или рыночная, хабальское хамство, а такое, знаете, аристократичное, с ощущением собственной огромной силы, превосходства, вот эта надменность такого аристократического характера, гордость, связанная именно с этим, с ощущением вот этого своего положения и ощущением не просто положения, а вот этой вот силы, магической силы, которой обладаешь. Вот именно вот эти флюиды, именно эти аспекты существа, они вот в этом воплощении вылазят во мне самой своей, темной составляющей. То есть, когда во мне начинает перевешивать тьма, она выражается и выражает себя вот именно в виде таких вот вещей, таких вот
аспектов. Плоть от плоти. На самом деле я просто смотрелся в зеркало. И вот эта одежда из тех условно веков, я вам уже рассказывал, что у меня часто возникает такое чувство родства и тяга к подобного рода эпохам и подобного рода одеждам, покроям. Многое сокрыто пока что вот в глубине времен той памяти, но начинает проявляться. И я надеюсь, и я верю, и я думаю, что не только у меня одного. Много я сейчас вам тут наболтал, наговорил на 16 минут. Давненько у меня вот длинных роликов не было. Достаточно абстрактно. Уж извините, что вот так длинно получилось. Для тех, кто дослушал до конца, благодарю вас за внимание, друзья. Всего вам доброго.